славном городе Новохоперск. Вот там вон позади часть города, который называется Крым. А вот там вот впереди центр города Новохоперск. Новохоперск весь изрезан оврагами, весь. С двух сторон его омывает Хопер. Ну ладно, вот этот перешеек. Тут справа родниковый прудик. И он буквально позавчера был наполнен вот столько водой. Вот. То есть еще чуть, и эта дорога, так сказать, перешеек был перелит водой. Но что случилось? Местная жительница, благо дров много, спустилась вниз, и вон там труба. Разожгла костер. У нас были недавно морозы под 25, и вода, стекающая с этого, так сказать, маленького затона, ну не маленького, но приличного, разожгла костер и отогрела. И вода вся хлынула в Хопер. А был он заполнен, ну еще сантиметров 5, и все. И вода хлынула дальше, через дорогу, что затрудняло бы движение жителей в центр города. Вот что значит родники. Наполнялись, буквально, наверное, за неделю наполнили этот водоем. Ну а потом вода ушла, лед опустился. Вон следы, как он упустился, лед. Ну пойдемте домой. До самого центра, до главного центра Новохоперска, меньше 1000 шагов от этого перехода. Погода солнечная, собаки гавкают. Может быть, кому-то интересно, но я думаю, что кто-то живет далеко от Новохоперска, с удовольствием посмотрит это маленький видеосюжетик. Снега в этом году мало. Это плохо. Перила скрипят. Самодельные. Солнце всходит. Газ есть, трубы. О, двери гостеприимно открыты. Но мы заходить не будем. Занавески тоже висят. О, есть кто живой? Да, конечно, нет. Ну все. С Крыма вышли в город. Собачьи дороги. Ну все.